Пускай сегодня цифра 8 изящно на бок упадет. Не просто так об этом просим, необходим такой подход. Ведь это будет бесконечность, непостижимо мощный знак. А в нем такая же сердечность от нас, мужчин. Да будет так. Без вас бы не было написано ни строчки. Без вас, конечно, нас бы не было сейчас. Родные жены, мамы, бабушки и дочки, от всей души примите вы поклон от нас. Без вас отчаянно дичаем, не интересен мир и зол. Как раз тогда и замечаем, какая сила слабый пол. Природа радости невинна, но одиноко так порой. Прекрасна ваша половина, спасибо ей от всей второй. Без вас бы не было написано ни строчки. Без вас, конечно, нас бы не было сейчас. Родные жены, мамы, бабушки и дочки, от всей души примите вы поклон от нас. Дорогие наши любимые женщины, все, что мы делаем для вас и ради вас. Любите и будьте любимы. И спасибо вам, дорогие женщины, за то, что вы есть. К тому, что буднично обычно, лишь прикоснетесь вы едва, и перемены в жизни личной характер примут волшебства. Любовь поистину нетленна, без женских чар печально жить. И мы колено преклоненно хотим в поклоне к вам застыть. Без вас бы не было написано ни строчки. Без вас, конечно, нас бы не было сейчас. Родные жены, мамы, бабушки и дочки, от всей души примите вы. Без вас бы не было написано ни строчки. Без вас, конечно, нас бы не было сейчас. Родные жены, мамы, бабушки и дочки, от всей души примите вы поклон от нас. Примите вы поклон от нас.